Всем привет! Сегодня у нас на обзоре будет болгарка Витязь МШУ 125 1090. Сейчас мы ее распакуем вот таким вот инструментом полезным. Здесь сейчас... вот. Вот сразу у нас такой вот комплект. Первым делом это инструкция. И здесь у нас, как видите, запасные щетки двигателя. Вот. Ну, мы еще посмотрим ее. Ручка. Защита. Вот. Сама болгарка вот так вот упакована. Сейчас я достану. Упакована она в целлофановый пакетик. Вот. Такая вот небольшая. Еще также я забыл показать, и вот идет такой вот съемничек дисков. Вот сама болгарка. Сейчас я немножко расскажу ее характеристики. Она имеет мощность 1090 Вт. Вот вам видно. Обороты 11 тысяч в минуту. Также у нее диаметр диска максимальный 125 миллиметров. Вот. Здесь идет также резьба шпинделя М14. Вот. Здесь вот такой вот. Вот как мы видим. Здесь можно насадить диск. Сейчас прикручу ручку. Посмотреть, как она будет выглядеть. Вот. Ручка идет немного под углом. Вот, сфокусировалась. Мы видим неровно. Ну, так удобней. Они посчитали, что так удобней. Здесь вот есть для съема диска также блокировка этого. Сейчас я ее проверю. Ну, потом я эту штучку еще поставлю. Нет, сначала мы посмотрим инструкцию, про которую я чуть не забыл. Что у нас здесь интересного пишут? Картинки. Вот. Здесь разные вот модели есть. Вот. Куча разнообразных. Есть вот длинные такие. А у нас именно короткая. Вот комплект. Здесь также вот список всех моделей. Мощность, характеристики их. Здесь все пишет на русском, вот, на первых страницах. Но здесь должен быть еще и английский. Вот английский. Видим. Здесь куча всяких разных деталей. Вот из чего состоит именно болгарка. Мотор, двигатель, корпус.
Всякие крепления, болты. А, здесь вот разные болгарки. Вот я заметил тут надпись. Вот и в конце у нас гарантийный талон. Действует на территории Украины 1 год. Вот дата продажи, если вам видно. Вот. Подпись покупателя. Вот. Да, и также я покупал эту болгарку в магазине Entersклад. На момент покупки она стоила 600 гривен ровно. Сейчас прошло 5 дней, я ее купил, и она стоит почему-то 650 гривен. Так же, как с шуруповертом Витязь, который был в прошлом видео. Сейчас мы ее проверим. Также еще длина кабеля, я не сказала, 2 метра. Вполне хватает, в принципе. Сейчас я его размотаю. О. А, и вот еще здесь. О. И проверим ее на работоспособность. Мы видим, все прекрасно работает. Здесь кнопка с фиксацией. Вот здесь можно зафиксировать. Постоянно не держать, она сама будет крутиться. Вот такой вот был обзор. Вот щеточки. Если вам понравился это видео и сама болгарка, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и оставляйте комментарии. Я их всех читаю и отвечаю. Всем пока!